В Актубе родители юных пловцов просят проверить самый большой городской бассейн. Утверждают, у детей с некоторых пор появились кожные высыпания и странный кашель. Полагают, это связано либо с высоким содержанием хлора в воде, либо с плохой вентиляцией. Так или иначе, причина именно в бассейне, уверены родители. Эту версию не исключает и сама администрация заведения. Почему? Разбиралась репортер КТК Динара Уркумбаева. Это самый большой бассейн в Актубе. Здесь занимаются порядка 800 детей, по 200 в 4 смены. Многие приходят сюда не первый год. Родители утверждают, что до недавнего времени у ребят не было никаких проблем, но в мае у многих появились симптомы, очень похожие на аллергию. По словам родителей, сыпь на коже и сухой кашель стали обостряться. И сейчас едва ли не все, кто ходит в этот бассейн, жалуются на недомогание. Уверены, причина кроется в воде. Мы мучаемся сильной аллергией на коже, сыпь. С мая месяца мы уже получаем лечение, но это не помогает. Уже месяц, наверное, как многие родители жалуются, что их дети мучаются тошнотой. После бассейна у детей хлор во рту, привкус хлора, кашель, сухой кашель, раздражение, тошнота. Получается, эти симптомы есть практически у всех детей. Летом в этом бассейне уже был серьезный прецедент. На чемпионате по параплаванию 12 спортсменам прямо во время утреннего заплыва стало плохо. Пришлось даже вызывать скорую. Точную причину так и не выяснили, поскольку пострадавшие не стали жаловаться официально. Но рассматривались две версии. Некачественный хлор, которым обеззараживали воду, и проблемы с вентиляцией в бассейне. Я была в это время в отпуске, но единственное, то, что я знаю, что команда, по-моему, Кустаная или Павлодар, вот оттуда 1 человек, по-моему, положили в больницу. Ну, это были паралимпиады, люди с ограниченными, у кого есть инвалидность. Возможно, какие-то, может, реакция была, но, возможно, пищевая. Я не знаю этого точно. Но было подозрение, что превышение хлора в воде? Ну, говорят, что, как тренер утверждает, что было превышение хлора. В облспорте тоже пытаются разобраться, что же происходит в самом крупном бассейне города, где дети занимаются бесплатно. Не исключают, что проблема в нарушении санитарных норм при обеззараживании воды. Оказывается, в этом году в Достыке как раз поменялся поставщик хлора. Но точная причина недомогания будет известна только после работы экспертов. Мы сейчас проводим расследование. И сегодня мы пригласим СЭС непосредственно для анализа воды. И после чего уже будет ясно понятно, что, в каком состоянии у нас вода, какие примеси. После этого уже конкретное будет решение. Когда именно будут известны результаты работы санврачей, чиновники ответить пока затрудняются. Но закрывать бассейн однозначно никто не собирается. Динара Уркумбаева, Мирамбек Симанов, КТК, Актубе.